Запрошує гостей. Отож, надсилайте нам на Фейсбук світлини ваших креативних сніданків. Уже у п'ятницю ми оберемо найкращі та найсмачніші роботи, ну і переможці отримують подарунки. Ну а тепер готувати каву, наче збиратися з думками у розмові. Дивіться, хто до нас прийшов. Я готовий вам про це розказати. Знаєте що? Є а, весільний генерал, є весільний тамада. А є весільний справжній фотограф. І в цьому сенсі, попереду планети фотографічної усієї, у нас в гостях слава крик. Доброго ранку. Ми не тільки про це будемо говорити, а й про те, як вдосконалити себе на світлинах. Так от, а, у мене народилося таке, такий невеличкий віршок. На, в прекрасне обличчя перетвориться ваша попа після фільтрів фотошопа. Это сегодня актуально. <laughs> ну, в принципе, да, фотошопом можно не только по Ну, знаете, если природа дала, то она дала. Если не дала, то уже ничего не выправишь. Photoshop. Ярослав, а же есть фотошоп. Ярослав, понимаете, на самом деле коррекция такая штука, ну, очень это широкое понимание вообще, что можно измени, сделать с лицом, и не только с помощью фотошопа. Вот я тоже к вам в студию зашел, да, меня немножко по фотошопили уже лицо кисточкой, так. да, это, это уже начало. Угу. Вот, собственно, каждая съемка, она начинается вот с чего-то похожего. У нас это речь идет о профессиональной съемке, там, скажем, какая-то фэшн-съемка, да, даже свадебная съемка, да, там вот, невесту, например, три часа перед тем, как снимают, фотошопят различными косметическими средствами, чтобы она вот выглядела уже хорошо. Вот. Хотя на сегодняшний день тенденция такая, что более востребованная фотография чистая. Но живая фотография. Такие же разочарования, знаете, Слава, после того, как ты вот какие прекрасные девчины, або у хлопца, обличие, то они вот так вот приходишь, знакомишься, Боже мой, Господи, то вы или не вы? Ну, не знаю. Нет, ну, конечно, меняют. Много чего можно сделать в фотошопе, но, ну, прежде всего это идет коррекция лица, там, брать всяческие там, прыщики, морщинки. Это все, само собой, разумеется, особенно когда крупные портреты, то это нужно делать, особенно если это девочки. Вы фотографии, это а, ваш конек. А, были же и а, фотовыставки, вы у вас, я так понимаю, вы брали да. в них участие, у вас на их влаштовое. А сколько стоит сегодня якісна весельная фотосессия? Ну, я бы сказал, не так дорого, если сравнивать, например, с ценой мобильного телефона. И. Вот, где-то вот 500, скажем, долларов, вот 4000 гривен. Но обычно в хорошую съемку входит э, фотоальбом, угу. э, делаются фильмы с фотографией, фотографии обрабатывается очень много, потому что в среднем с фото, ну, со свадебной съемки получается где-то порядка тысячи снимков. Это достаточно много, это такой большой набор фотографий, которые рассказывают свадьбу как историю. Потому что свадьба ⁇ это не просто набор снимков, а это рассказ истории с фотографий. В том-то сейчас и прелесть съемки свадьбы, что с помощью фотографий можно рассказать историю. Із красивих фотографій, яка состоїть. Mm, не зрівняй диромок самий. Якоб сумунар. Я відчуваю тут. Це те, що я люблю вранці. Більш за все 4941194, код міста Києва 044, Мережа Фейсбук «Сніданок з 1 плюс 1». Приєднатися до нашої розмови. І якщо у вас є під собою світлини, з фотошопом надсилайте. Будемо радіти вашій комп'ютерній красі. А, Слава, а, все таки, це велика наука опанувати фотошоп. Да. Да, это сложно на самом деле. Э, э, сложность э, заключается в том, что просто сделать какие-то вещи в фотошопе можно научиться ну, буквально за 15 минут. Но сделать это так, чтобы это было не очевидно. Вот э, хорошая работа мастера, хорошего ретушера, человека, который, собственно, обрабатывает эту фотографию в фотошопе, заключается в том, чтобы это было сделано так, чтобы это было непонятно. Это в фотошопе или это он реально такой красивый? Вот как вы говорили, что вот она... От настоящая така красива в житті, значить, сделано очень хорошо. Ну мабуть перед верите. Но для необізнаної нашої аудиторії. Фотошоп це така програма в комп'ютері, майже як гример. Тільки гример тільки в комп'ютері. Так, от подивіться зараз світлина, ми бачимо на екрані. А, да. Які прийоми тут були застосовані? Фотошоп або, може, ні. Ну. На ну, вот, как... такую дичину не можно побачить, все-таки тут композиционная работа. Вот, вот как раз этот случай, здесь минимум фотошопа, здесь просто ну, стоит хороший свет, угу. который делает красивый рисунок, красивую светотень, очень контрастную на лице. И здесь все, что сделано, это фотография переведена в черно-белый свет и немножечко добавлено контраста. По сути, больше здесь ничего и нет. Вот здесь как раз фотошоп задействован минимально. А наступную светлую светлыми можно показать? это пожалуйста. О. О, здесь фотошопа э, достаточно много на самом деле. Здесь фотошопа много, потому что эта фотография печаталась но очень большого формата, и здесь, ну, фактически, прорабатывалась каждая ресничка, глаз высветлялся, зрачок, ну, здесь очень много было проделано работы, но при всем при этом здесь сохранена кожа лица и все такое. Ну, малыш, здесь как бы тоже минимум фотошопа Да вообще здесь фактически нет. Тут минимум Да, серьезно? Да, здесь только тонирование и все. Ну, смотрите, раньше фотография каким образом делалась? Снималась на пленку, на негативы потом во время проявки можно было добавлять какие-то эффекты. Можно было там различными кросс-процессами добавлять оттенки различные. Ну, то бишь, в тенях я не буду просто сложные слова говорить, но скажем, тени черные, туда mm -hmm. можно добавлять немножко синий оттенок, немножко зеленый оттенок. Тогда фотография приобретает другой тон. Ось светлина в Руси, так разумею, але все-таки удалися до приема фотошопа? Mm -mm. Вау! Боже, не на Мадонну схожа, да, но это, это не моя фотография, но здесь... Э, ну, максимум, что здесь могло быть сделано, это чистка лица, немножечко подправка под глазами. Э, э, все, больше ничего здесь особо не делать. Здесь тоже черно-белая фотография, просто очень хорошо поставлена. Ой, Наташа Королева, нет, В общем, тоже фотографии здесь фотошопа на самом деле по минимуму. Ikke. Хотя, вы знаете, вот часто бывает О вот боже, в таких вот фэшн-фотографиях. Это мне формат. Так, а тут? В фэшн-фотографиях, yep. ну, просто я хочу сказать, что в фэшн-фотографиях фактически всегда используют фотошоп. И часто бывают такие чудеса. Вау! Кто это? Шановные редакторы, что будет дальше? Мне интересно уже после тех фотографий. А тут, а тут, до Теоретически, вот из нее можно сделать просто модель с помощью oh! pues uh uh anyway> uh um фотошопа. Просто ну, прибрать. Э, да, это все. Ну, если бы сейчас был фотошоп, я бы мог продемонстрировать. Забрал бы 90 60, 90 Легко. Да, да здесь, а, кстати, это снимок, когда это сделать можно легко. А вот тут полуныцу с Photoshop и нет? я про ягодку. Ягодку? Ну, я не знаю. Ее, в принципе, можно здесь было дофотошопить. Она могла держать все, что угодно в руке. Конечно. Есть звенок, давай. О, ну давайте. О, до речи, это Стоянцев Водянова. Да, это хорошая фотография. Это фотограф Паула Роверси. Вот Паула Роверси, кстати, это из таких из фэшн-фотографов. Он очень на сегодняшний день популярный фэшн-фотограф. Вот он много снимает фотографий, именно приближенных к стрит-фотографии. Ну вот как бы снято случайно, да, вот как бы он зашел, а там вот Водянова случайно стоит. Он так раз ее как-то случайно так и снял. Вроде. А вот там вот бац-бац, и начали дачи. Алло, доброго ранку. Доброе утро. Как вас зовут, вы есть? Екатерина. Дуже приятно. Екатерина, вы користуетесь фотошопом? Нет, фотошопом совершенно не користуюсь, но вот э, спасибо вам большое за замечательные фотографии получила удовольствие, заряд позитива. Может, вы с об этом узнали? Нет, нет, не узнала, но вот хотела как раз узнать, можно ли в Киеве где-то вот попасть на фотосессию, потому что действительно фотография – это искусство, и когда вот такая энергетика, смотришь на фотографии, такой позитив, такая энергетика, такой профессионализм, то есть можно ли где-то в Киеве попасть на фотосессию, провести фотосессию, чтобы на века увековечиться? дякую ему ну, конечно можно, но сейчас фотография я бы сказал Получила второе дыхание с приходом цифровой фотографии. И э, появилась возможность очень многим людям, которые не особо разбираются в химии, не могут сделать проявку пленки, mm -hmm. получили возможность получать снимок сразу. Взяли, взял цифровой фотоаппарат, сделал снимок. Если есть способности, талант, видение кадра, композиции, цвета, света и всего остального, он может сделать очень хорошее. Поэтому хороших фотографов сейчас стало гораздо больше. Хотя, все равно, конечно, хороших хорошего всегда мало. Но... Дякую вам. Дякую. Слава Крик. У меня один высновок напросился. Робіть свої світлини, фотошопте їх, дивіться на них і робіть все для того, щоб ви так виглядали в реальному житті. А не штучно, дякую, що були сьогодні з нами. Ніно катамадзе мені підказують, під'їжджає до телецентру. Тому ми вже за кілька хвилин запишемо студію разом з нею. Зустріч покажемо завтра. Вже завтра у фан-зоні вона буде виступати в центрі Києва на Майдані. Дякую, що були э, з нами. Я одягаюся в мережі магазинов гранді фірми. Ну і до зустрічі. Болюваємо за наших. україна Англия! Україна. Вперед!